открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня Бек,